Hello, greetings and welcome. Welcome to... Доброе утро, мы вас приветствуем. Добро пожаловать. Программу по установлению сетей ICH. Мы здесь для того, чтобы услышать экспертов в сфере культурного наследия, чтобы обрести лучшее понимание того, как нам работать в сфере культурного наследия в регионе Шелкового пути. Я работаю в управлении стратегического управления, и я буду вашей принимающей стороной. И прежде чем начать сегодняшнее мероприятие, я хотел бы поздравить несколькими словами наших уважаемых партнеров со всего региона Шелкового пути. Distinguished participant of the online strategic meeting for Silk Roads Intangible Cultural Heritage Networks. Dear guests. Ladies and gentlemen, on behalf of the International Organization of Turkic Culture, Turksoy, and myself, I greet you with my deepest respect at the webinar under the topic of life, environment, and intangible cultural heritage along the Silk Roads, held online due to the COVID-19 pandemic. It's a great pleasure for me to address you today. I wish the best of his success to the event organized by the International Information and Networking Center for Intangible Cultural Heritage in the Asia-Pacific region under auspices of UNESCO and the International Institute for Central Asia Studies, and congratulate the organizers. Let me once again greet all participants and wish them all the best. I am confident that we will come together on various occasions very soon. Thank you. Сайн байцгаана уу та бүхэнд энэ өдрийн мэндийг хүргэе. Дэлхийн соёлын үеийг хамгаалж явдаг ЮНЕСКО бол түүний салбар хүрээлэн болох Төв Азийн судалгааны хүрээлэнгээс зохион байгуулсан
сурны замын дагуух бие цус соёлын үйл судлагаа Монгол улстай зохион байгуулсандаа баяртай байна. Бидний энэхүү судалгаанд дуртагдж буй баяр наадмын тун сурны замын дагуух ард түмнүүдийг улам ойртуулан тэдний нөхцөлийг бэхжүүлнэ гэдэгт итгэлтэй байна. Ингээд хамтран ажилласан Төв Азийн судалгааны хүрээлэнтэй баярлалаа. Та бүхэн цаашдын амжилт улам их амжилт хүсье. Ассаламу алейкум, урматли анжуман иштирокчилари. O'zbekistondagi umrboqiy meros nodavlat notijorat tashkilotining alangali samimiy salomlarini qabul qilgaysiz. Buyuk Ipak yo'lida joylashgan nomoddiy madaniy meroslarni targ'ib qilish ishlarini bizning tashkilotimiz qo'llab-quvvatlaydi hamda bu borada sizlarni hamkorlikka chaqiradi. Barchangizga sog'lik, salomatlik va omadlar yor bo'lsin. Assalomu alaykum anjuman ishtirokchilari. Marg'ilon shahrida 2015-yildan buyon har yili sentyabr oyida o'tkazilgan Atlas Bayramı Halkıra Festivali'nin taşkilatçısı. 2017 yılda Atlas ve Atlas Diyarlayışı'nın ilgar tecrübesi UNESCO'nun nomaddi madani miras köyfati kitlenen Hünarmançlik'in Rojlantiriş Merkezi'nin namıdan tabrikleyemem. Anjuman katnaşlarına nomaddi madani mirasını sağlayış ve onun tarakoluştaki işlerine çukur minnettarçılığını bildiremem. İtibarların için rahmet. Saygıdeğer katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Uluslararası Orta Asya Araştırmaları Enstitüsü, içinden geçmekte olduğumuz şu salgın günlerinde çok değerli ve anlamlı bir projeye imza atmıştır. Bu projeye katılan bütün ülkeleri ve emek veren uzmanları kutluyorum. Festivaller, somut olmayan kültürel miras unsurları içerisinde insanları bir araya getiren, kaynaştıran, coşturan, eğlendiren değerli bir imkan ve fırsat sunmaktadır. Özellikle İpek Yolu üzerinde kültürel mirasların kuşaktan kuşağa aktarımında büyük bir deneyim ve büyük bir birikim bulunmaktadır. Dolayısıyla enstitümüzün yapmış olduğu bu çalışma gelecek kuşaklar için son derece önemli ve ışık tutan bir proje olmuştur. I would like to welcome all the participants of the virtual conference on life, environment and Ice Age along the Silk Road. We are very pleased that despite of the fact that distance separates us, today we are in touch and can discuss important issues related to the intangible cultural heritage face to face. On behalf of the Tajik delegation of experts, first of all, let me thank the organizers of this conference who did a great work to gather us together. And I hope that during 2 days of the event, many issues of protection, development, and transmission of a tangible cultural heritage will be clarified. The conference can serve in raising public awareness of the Ice Age and strengthening cooperation between experts. Sustainable measures will also be taken to present the intangible cultural heritage related to celebrations and festivals in the region. I wish every success to work of today's scientific conference and believe that this new platform of cooperation will help us to achieve our future goals. Thank you very much for your attention. Distinguished participants of the online webinar, it's a great pleasure for me to extend my warmest greetings to all of you. I'm happy to meet many of my friends from different countries along the Silk Road. ICHCAP and ICAS are hosting a very important event dedicated to the intangible cultural heritage of the Silk Road. And by doing that, these two distinguished organizations are continuing the wonderful tradition of cooperation. I wish you success in your webinar and conference. Thank you. Hörmətli iştirakçılar, əziz dostlar, hər birinizi Beynəlxalq Türk Mədəniyyəti və İrsi Fondu adından salamlayıram. İpək yolu üzərində həyat, ətraf mühit və qeyri-maddi mədəni irs mövzusunda web seminarın və onlayn görüşün baş tutmasında əməyi keçən Asiya-Sakit Okean bölgəsindəki qeyri-maddi mədəni irs üzrə Beynəlxalq İnformasiya və Şəbəkə Mərkəzinə, Beynəlxalq Mərkəzi Asiya Araşdırmalar İnstitutuna və bütün təşkilatçılara təşəkkürümü bildirirəm. Ölkələr arası mədəni əlaqələrin inkişafında mühüm yer tutan, şərqlə qərbi birləşdirən Böyük İpək yolu bu bir çox mühüm
Hun şəhərlərin, tarixi abidələrin, adət-ənənələrin yaranmasına səbəb olan möhtəşəm bir yoldur. Mən çox şadam ki, bu il fevral ayında təşkilatımız və İKAS arasında İpək yolunun da araşdırmalarını nəzərdə tutan anlaşma memorandumu imzalanmışdır. Sizin hər birinizə bu gözəl və şərəfli işdə uğurlar arzulayıram. Уважаемые почетные гости, организаторы и участники вебинара к возрождению славы Шелкового пути, позвольте от имени Международной организации Тюрс Академии поприветствовать в вашем лице Центр нематериального культурного наследия ИЧКАП и Международной Централизации исследований, а также всех участников сегодняшнего мероприятия. Сохранение нематериального культурного наследия с упором на культуру народов тюркской языковой семьи и в целом алтайской общности является одной из основных задач Международной Тюркской Академии. ЮНЕСКО и ее структуры являются важными партнерами Академии. На сегодняшний день нами совместно проведен ряд мероприятий высокого уровня. Хотелось бы отдельно высказать поддержку проведения ИЧКАП-фестивалей на Шелковом пути, посвященных культуре народов Азиатского Тихоокеанского региона. Выражаю надежду, что пандемия COVID-19 останется позади, и наше сотрудничество приобретет еще более активный характер. От всей души желаю плодотворной работы участникам вебинара. We thank our collaborative partners for their video presentation. Уважаемые партнеры, благодарим вас за данную видеопрезентацию. Теперь я хотел бы также представить вам видеоматериал от Джейсоп Джун, администратора нашей администрации по культурному наследию. Мы, позвольте поприветствовать ее. Дамы и господа, мы рады приветствовать на данном мероприятии, посвященном Уважаемые гости, дамы и господа, прежде всего хотел бы выразить нашу благодарность всем участникам из 10 стран по всему региону Шелкового пути, наших 22 партнерских организаций и наблюдателей, которые совместно с нами участвуют на данном совещании. Сегодня и также я приветствую за ваши усилия по сотрудничеству от имени нашей администрации и также секретариата форума сотрудничества при Корейском фонде и также Международный институт центральноазиатских исследований. В этом году у нас были трудности, связанные с пандемией COVID в всем мире, и несмотря на это, мы смогли также почувствовать те эмоции, также обрести опыт, который и мы всегда накапливали. Теперь мы можем проводить наши мероприятия в режиме онлайн. Нематериальное наследие имеет огромную ценность для нашего общества, так как оно представляет идентичность наших сообществ и представляет членам сообщества возможности и, в частности, фестивали в сфере нематериального культурного наследия также играет важную роль. И в текущей ситуации нам необходимо поддерживать физическое расстояние друг от друга. К сожалению, невозможно проводить фестивали серии нематериального наследия. Это напоминает нам, что наши ежедневные, рутинные мероприятия на самом деле являются ценными возможностями и ценным опытом. В рамках наших усилий по продолжению такого сотрудничества, это обретение опыта и также борьбы с пандемией COVID, мы проводим данное совещание и на тему Ренессанса региона Шелкового пути. Благодарю за внимание. Теперь я хотел бы пригласить госпожу Сун Ён Ким, исполнительного директора Центра Корейского Центрального Исследования, секретаря данного форума, чтобы выступить в приветственной речи. Пожалуйста. Distinguished guests, уважаемые гости, уважаемый генеральный директор, господин Дмитрий Войкин, директор Международного института международных исследований, дамы и господа, благодарю вас. Большое спасибо всем, которые участвуют
на данной конференции мы объявляем об запуске сетевого взаимодействия в области материальной культуры наследия «Шелкового пути», который проводится совместно с МИЦАИ. Благодарю вас за всю вашу поддержку и также ту высокую оценку. Данное сетевое взаимодействие поможет нам углубить наше понимание в сфере культурного наследия в Шелковом пути и также делиться культурной практикой, опытом. И Корея прошла через период очень динамичной организации и модернизации. Тем не менее, мы всегда сохраняем нашу систему по охране нематериального наследия в нашем регионе. В 2007 году Корея, а также 5 стран Центральной Азии организовали на местном уровне многосторонний форум под названием «Форум по сотрудничеству между Кореей и Центральной Азией», который проводится ежегодно с тех пор для вовлечения более... Наш секретариат также поддержал эту работу данного форума Кореи и Центральной Азии, и мы весьма заинтересованы в продвижении культуры стран Центральной Азии. Также весенний фестиваль под названием Навруз, который также отмечался в Корее 2018 года. Данный фестиваль уже стал возможностью представить центральную культуру народу Кореи. Также мы взаимодействуем с этими партнерами, в том числе и ИЧКАП ЮНЕСКО, чтобы дать возможность процветанию культуры стран Центральной Азии. И также Шелковый путь опять стал в центре нашего внимания и все больше интереса. И также продвигать взаимодействие между цивилизациями и, соответственно, для продвижения традиционных культур. Эта культура передавалась именно в устной форме, поэтому для нас это очень важно, обеспечить интерпретацию этой культуры и также обеспечить ее жизнеспособность. Действительно, это очень важно. И это проводится весьма своевременно, где мы обсуждаем создание данной сети. В течение этих следующих двух дней мы будем обсуждать данные сети. И также поделимся опытом и, соответственно, что мы обрели большое понимание. Большое спасибо, господин Ким, за ваши ремарки и за то, что вы выступали нашим партнером. Теперь приглашаем господина Дмитрия Воякина, чтобы он выступил с речью на тему нашего сотрудничества. Пожалуйста, директор МИЦАИ господин Воякин. Hello, dear colleagues. Can you hear me? Уважаемые коллеги, вы меня слышите? Замечательно. Итак, большое спасибо. Ваше превосходительство, уважаемые гости, дамы и господа. Я очень рад выразить свои приветствия форуму «Взаимодействие сторон», сетевого взаимодействия, который представляет государственные организации, также наши исследователи, практиков, международные агентства и также местное сообщество. Я представляю тот международный институт, который был создан в 1995 году в городе Самарканде, в Узбекистане, что стало результатом программы десятилетия ЮНЕСКО по проведению интегральных исследований Шелкового пути. И на настоящее время один из стран, которые расположены в регионе Шелкового пути, являются странами-членами МИЦАИ. И задачи данного института – это развитие международного научного сотрудничества по исследованием наследия Шелкового пути. МИЦАИ продвигает сотрудничество не только с странами, а членами института, широкая сеть членов, в том числе и крупных университетов, также организации и исследовательских центров, которые фокусированы на культурном наследии.
Поэтому в течение 25 лет деятельности МИЦАИ было организовано множество научных экспедиций, курсов обучения, семинары, конференции и опубликовано более 100 монографий. Я очень рад сказать, что МИЦАИ была первой партнерской организацией в Восточной Азии, с которым ИЧКАП создано сотрудничество. Наше партнерство, которое продолжается с 2005 года, стало результатом совместного проекта по сетевому взаимодействию по шелковому пути. И опрос по сетевому взаимодействию внедрен в апреле-октябре текущего года в 9 странах, расположенных вдоль дорог шелкового пути. Мы также наблюдали за теми связями, которые существуют между различными местными группами и сообществами в сфере культурной деятельности. Также исследования также поощряли критическое мышление о взаимосвязях в сфере культурного и также, естественно, наследия, в том числе и в рамках конвенции о всем наследии от 1972 года и также конвенции по охране нематериального наследия от 2003 года. Участники данного исследования выразили свои взгляды о отношениях между нематериальным культурным наследием и туризмом, и также период пандемии. Некоторые элементы нематериального культурного наследия стали активами по развитию социальных программ и также по обеспечению соответственно материалов для творческих отраслей. Ну, научные исследования и обмен информацией. Of development programs on ICH elements and on the communities concerned. Заинтересованными сторонами в сфере. Further developed. Information exchange. Также обмен информацией и в сфере такой обмен информацией может помочь установлению связи и, соответственно, обеспечение более эффективно. Обеспечением социальных развития. И с моей оптимистической зрения, данная сеть «Шелкового пути» может создать новые возможности для охраны культурного наследия и охраны культурной среды и создания культурного видения. Большое спасибо. Большое спасибо, господин Ваякин, за то, что вы являетесь представителем МИЦАИ, и спасибо за ваше выступление. Теперь я хотел бы попросить директора Ги Ханьфун ИЧКАП Доброе утро, всем здравствуйте, вы меня слышите? Уважаемые гости, участники, меня зовут Ким Яо. Сегодня я очень счастлив находиться здесь с вами. Мы можем видеть, что есть большое количество вовлеченных лиц, участников с различных стран. И мы сегодня здесь собрались для того, чтобы обсудить актуальную тему касательно нетворкинга. Я бы хотел выразить искреннюю благодарность администрации по культурному наследию Кореи и также господину послу, а также секретариату по сотрудничеству, директору Международного центра по центральноазиатским исследованиям и всем другим участникам. Вы знаете, что сегодня мы видим перед собой большие вызовы в рамках пандемии COVID. И несмотря на то, что есть большое количество трудностей, мы пытаемся найти решение и справиться с некоторыми из вызовов. И данная встреча
является частью нашей работы. То есть мы очень часто проводим на том же месте, в то же время и по той же повестке дня мероприятия для того, чтобы эффективно справляться с проблемой, с проблемами, которые возникают, и понять, как мы можем сотрудничать друг с другом для сохранения культурного наследия. Естественно, технологии, которые мы используем, которые мы имеем, они позволяют нам сегодня обмениваться своими мнениями, идеями и это помогает нам сохранять наши связи, наш нетворкинг. И поэтому я считаю, что сегодняшняя встреча – это хороший пример того, как мы можем сотрудничать и что есть большая вовлеченность и заинтересованность. Представители более 10 стран собираются все вместе, и это, естественно, поможет нам найти лучший способ, как создавать лучшие продукты, как приходить к лучшим решениям в рамках наших встреч. И несмотря на то, что, как я сказал, есть большое количество сложностей, мы понимаем, что нематериальное культурное наследие представляет большое ценность для человечества. И поэтому, какими бы ни были вызовы, мы должны всегда пытаться найти лучший способ и сохранение нашего нематериального культурного наследия. Объекты достаточно очень известны и они очень ценны для людей. Поэтому я очень благодарю ИКОС и наших партнеров по сотрудничеству, потому что сейчас для нас очень важно собираться вместе и пытаться найти лучшее решение того, как мы можем возобновить культурное наследие шелкового пути. И как мы могли бы сохранить все это для будущего поколения. Спасибо большое за ваше внимание. Ваши слова очень впечатлительны не только для наших участников, но в целом и для работы, которая проделывается. Также я бы хотел сейчас для официального открытия нашего вебинара передать слово нашему следующему докладчику. И при этом я хочу попросить, чтобы наши докладчики соблюдали тайм-менеджмент 15 минут на каждую речь. И сейчас мы возьмем маленький перерыв для того, чтобы наша панель могла собраться.